Я хочу увидеть, как ты будешь через 10 лет его говорить. Я вам скажу, как мы будем говорить через 10 лет. Я. Через 10 лет все будет хорошо. Угу. Люди будут получать достойные заработные платы. Пенсионеры будут получать хорошую пенсию. Mm -hmm. Люди будут лучше питаться, короче. Люди будут бесплатно учиться, будет бесплатное медицинское образование, но на основании страховой медицины, так как живет весь развитый цивилизованный мир, так, как же живет везде. Швеция, так, как везде. живет Норвегия, как живет Голландия, короче. Не берем Америку там, так не, не, же не берем штаты, не берем Канаду, не берем, Канаду, не знаем не берем Германию, берем Швецию, да берем Финляндию, берем Норвегию, я короче, берем я те научу страны, в которых люди живут, которые продолжительной жизни 80 и более лет. Они а так, как у нас, что человек до пенсии не может кстати, дожить. ты там на тем, умереть, это и будет случай. Это самый честь. Э... Вот, вот чего хочет от рух, хочет э, хочет, чтобы люди вымерли Правильно. и заселить сюда, привезти каких-то немцев, американцев, канадцев, продать им землю. И на этом все. Ну, так Виктор продать... Федорович не даст нам на это. Mm. не даст за только шеф-продакшн, железную дорогу забрал, Железная припорту дорога. Железная дорога, вы понимаете, это достояние блин, всего народа. Железная дорога, вы себе представляете, а что это такое? Да пусть командует хоть сын, хоть внук, хоть зять. Вы поймите одно, что если бы не появится реальный собственник, который будет вот этим всем управлять, государство, это, Тупи... это не Любой директор, которого государство ставит, ворует и забирает а, это дело себе. Скажи, а вот, когда появляется да, собственный менеджер...